Вот наша улица, допустим, Орджоники Дзержинского, родня советским захолустьем, но это все-таки Москва. Вдали топорщатся массивы промышленности некрасивой, каркасы, трубы, корпуса настырно лезут в небеса. Как видишь, нет примет особых. Аптека, очередь, фонарь под глазом бабы, всюду гарь, рабочие в пунцовых робах, дорогу много лет подряд мастят, ломают, матерят. Вот автор данного шедевра, вдыхая липы и бензин, 14 порожних евро бутылок тащит в магазин. Вот женщина немолодая, хорошая, почти святая, из детской лейки на цветы побрызгала и с высоты балкона смотрит на дорогу. На кухне булькает обед, в квартирах вспыхивает свет, ее обманывали много, родня, любовники, мужья, сегодня очередь моя. Мы здесь росли и превратились в угрюмых дяди, грубых теть, скучали, малость развратились. Вот наша улица, Господь, здесь с акуджавовской пластинкой, староарбатскую грустинкой годами прячут шиш в карман, испепеляют, как древляны, свои дурацкие надежды, с детьми играют в города, Чита, Сучан, Караганда ветшают лица и одежды, бездельничают рыбаки у мертвой яузы реки. Такая вот яхта Потопа доигрывает спорт ладо последний тур, а до Потопа рукой подать гадает, кто всему виною, Пушкин, что ли? Мы сдали напись в этой школе науку страха и стыда. Жизнь кончится, и навсегда умолкнут брань и пересуды под небом старого двора. Но знала чертова дыра родство сиротства. Мы отсюда, как по родимому пятну, детей искали в старину.